Так, одно из упражнений. Мы учимся правильно глотать. Вот смело могу сказать, что 80%, если не больше, глотать не умеют люди. Можно попробовать у стены. Самое просто у стены затылком. Вот так вот опираемся в стену. Так. Подбородок вот так к себе прижимаем. Вот позиция должна быть. То есть, когда вы затылочными костями опираетесь в стену, у нас получается правильная постановка головы. Подбородок немножко приспущен сюда. И взгляд идет по горизонту. И в этом положении мы делаем глоток. Глотаем прям от корня языка. Тренируемся. Сначала с водой. Потом пробуем. Точно так же делаем упор, чтобы правильно голову поставить. Вот можно вот так вот. Ладошки в замок соединили. И сделали опору на затылочные бугры. Голова, подбородок чуть прижат к себе. И пробуем делать глотательные движения. От корня языка попробуйте и посчитайте, сколько у вас глотательных движений получится. Обычно вот по опыту у моих клиентов, когда я им даю такое задание, ну максимум 1-2 глотка. Больше они сделать не могут. Результат очень шикарный дает.